привет! С вами Ева Кей. Сегодня я буду снимать видео с моей хорошей собакой Джесси. Я ее очень люблю и обожаю. Кто ее не знает, тот, узнает. Я ее очень-очень сильно люблю. И люблю ее изо всех сил. Сейчас мы посмотрим, как она выглядит. Джессинка. Вон она стоит, идет ко мне Джесси. Вот она чуть-чуть грязненькая. Вот она, моя собачка. Популярная собака Джесси. Золотистый ретривер. Кто не выговаривает это слово золотистый ретривер, тот пишите в комментариях. Вот такая моя Пуся. Моя зайка. Смотрите, какие она команды знает. Джесси, дай лапу. Вот, видите, она дала мне лапку. Джесси, вон ту, дай лапку. Вот, видите, какая она моя хорошенькая собачка. Джессинка, лежать, лежать, лежать. Вот так вот, вот так вот. Джесси, сидеть, сидеть. Зайку, сделай зайку. Зайку, Джессинка. Зайку, ты чё? Зайку, зайку. Джессинка, зайку сделай. Зайку, вот так, сделай зайку, зайку. Джессинка, зайку. Стесняешься? Давай зайку. Зайка, сделай зайку. Вот такая моя лапочка. Джесси, зайку сделай. Вот так вот. Пойдем, я тебе сладкое дам. Вот такая у нас темнота на улице. Ничего не видно. Вот она, Джесси. Даже ее не видно. Сейчас я вернусь. Все, я вернулась. Сейчас мы будем Джессинке давать палочку. Джессинка, ко мне. На палочку. На палочку. Прыгни. Джесси, на. На, Джесси, палочку. Лови. Оп. Не поймала Джесси палочку. Ну, такая наша Джесси растеряшка. Сейчас темно, ничего не видно. Такая моя солнышко. Такая хорошая собака. Вообще, наверное, видно. Кому? Не видно. Чатка валяется. Вот моя собака тоже. Я ее сделала. Кто догадался, где стоит, где стоит пятерка, пишите в комментариях. Не на заднем фоне, даже вот сейчас покажу. Не на заднем. Видите, где-то вот здесь. Ну вот, перейдем к Джесси. Такая она. Вот. Такая Джесси. Посмотри вверх, вверх, вверх. Ну, вот такая моя хорошая Джесси. Сейчас мы покажем, как Джесси играет с мячиком. Вот такой мячик. Вот такой мячик наш. Сейчас я вам покажу. Джессинка. Вот так Джесси с ним бегает. Вот так. Вот она хорошая такая. Вот такая. С мячиком она. Дай мячик. Джесси, дай мячик. Так она прыгает у нас. Так прыгает. Вот так прыгает. Вот так. Ну, на этом все. Моя собака самая лучшая в мире собака. Всем пока. Пока-пока.